начинаем с него. Супер авто. Супер спорткар.
Здравствуйте, друзья! Вы как думали? Только на Хонде пашем. Вот иногда так и отдыхаем после работы или до работы.
как изначально я вам обещал, что все будет окей. Я думаю, так и есть. Если понравилось, лайкните. Так что окей. От вас жду подписки. Все-таки столько стараюсь. Сам ремонтирую, сам редактирую фильмы. Вкладываю YouTube.